Вступ України до НАТО для Росії навіть вигідно. Це так російська пропаганда потихеньку починає просувати тезу про те, що вступ України до НАТО отримає її від провокації проти Росії. І Росія від цього лише виграє. А По поводу про статус України. Сейчас уже много надо сказати, поэтому. Нет, у нас время есть, уже не имеет никакого значения. Это? Вступит Украина в НАТО и Евросоюз, как? не вступит она туда. Потому что в любом случае Украина на ближайшее обозримое будущее является врагом России. И, кстати говоря, я давно считаю, что вступление Украины в НАТО очень во многом ограничивала бы и сдерживала ее. То есть, се... да, на сегодняшний день ее не сдерживает вообще ничего. Можна кліпати ракети, можна шантажувати Росію. Шах і мат всім тим, хто навірив, що пропаганда подасть як перемогу Путіна взагалі все, що завгодно. Врешті-решт розкажуть, що так звана СВО була хитрим планом, щоб спеціально Україну в НАТО загнати, і Путін знову переграв усіх. А це ось російські пропагандисти ще намагаються пояснювати, чому ж не вдалося взяти Київ за три дня. Виявляється, все пішло не за планом. не вышел. А далее выявилось, что воевать доведется в средней полосе, где идут дощі и заливают окопи. А души российская армия никак перемогти не может. Поэтому и вышла такая затримка. Что все понимают, то, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально. Что она растянется почти на три года, об этом... Ну даже в дурном сне никто бы не подумал о том, что прорыв и молниеносные удары в сторону Киева приведут к образованию линии фронта, по-другому не назовешь, с отходами, отступлениями, окружениями, контрударами, прорывами и так далее. И то, что фронт на месте топчется, это понятно. Но поймите правильно, в одном и том же окопе никто не топчется три года. Есть продвижение иногда вперед, зачастую, иногда и назад, как мы под Харькова отходили. А ведь это же не пустыня Гоби, это, будем говорить, средняя полоса, да еще какая черноземная. А дождики? А вы представляете, как выглядит дно окопа? М? Вы что думаете, там плитка выложена с бордюрным камнем, это лысого, там грязь по щиколотку Хорошо, если не заливается в берцы сверху. И ведь это круглосуточно, и не один день. Ну, такого оригинального пояснения провалу так званої СВО мы еще не чули. Тим часом російський депутат Горульов страшенно стурбований тим, що російські школярі не знають, а через що взагалі почалася війна, і він тепер особисто змушений їздити й промувати дітям мізки. Можливо, тут можна побачити і плюс, виходить, що за три роки затяту пропаганди і мільярди рублів витрачених на зати не привели до подібного результату. Хочеться вірити, що у дітей вже є якийсь там розвинений імунітет, і вони не віритимуть таким, як солов. Я собрал зал хороший, в политехническом колледже, вот, помогли, все. Я разговаривал с, ну, с детьми, считай, да, это вот там 10-11 класс примерно. Понятно, что они там пришли, там голдят все остальное. Говорю, дети, почему началась война? И просто с микрофоном иду по залу, говорю, почему началась война? Ну, это, наверное, политика. Что? Мы не знаем. Почему началась война? Непонятно. Я постарался им в течение 30-40 минут объяснить, а почему началось, когда началось, как это происходит. Вы понимаете, как дети слушали? Вот просто вот, тишина гробовая в зале. Я простым языком такие, чтобы дети понимали. Я потом с преподавателями говорю, слушайте, друзья мои, ну вот я к вас с глубоким уважением. Вот у нас сейчас вели в школах разговор о важном. Вот вы мне скиньте, пожалуйста, о чем о важном говорить? А только программы, о важном нет. То есть каждый в какую сторону пошел, то есть нужно мет, мет, Что кто... ему важно, то он и говорит. То и нет. говорит. А важно-то сегодня, вот здесь, на фронте. Конечно. И вы понимаете, я понимаю, что ребенок есть ребенок. Он сегодня живет, да, тоже где-то радуется, играется, все остальное. Но вот эти 10-11 это те, кто завтра пойдут служить в российскую армию. Они уже должны понимать, о чем. Когда мы говорим, что ну что, они же тоже еще маленькие. В Курске кто-то оборону держал. Они держали. Срочники поначалу, пока остальные подходили. Але водночас пропагандисти, схоже, мають намір і справить ситуацію і взятися за промивання дитячих умів. Гурольов таки каже, що сьогоднішній старшекласник це завтрашній срочник, який може опинитися на фронті. Тому дітей потрібно вчити поводитися зі зброєю. До чого ці їх плани приведуть, ми вже бачили на прикладі Курської області у кращому разі полон та обмін. Саме до цього майбутнього закликають готувати школярів, пропагандисти. Інших варіантів режим Путіна просто не надає. Я проехал по школам. Мы вели предмет основы защиты Родины, безопасности жизнедеятельности. Программа есть, учебника нет. Ну, нигде нет. То есть он вообще не существует. Я говорю, хорошо, как вот там преподаете? Ну, как получается, берем там, ну, понятно, в интернете материал, стараемся набрать. Вот в прошлом году 64 школы отремонтировали по программе. По президенту тоже поставил задачу. В этом году 6 заканчивают сейчас. Закончили практически. Туда привезли нормальное оборудование. Есть и макеты автоматов, тиры. А есть. макеты какие? 74-е. Сборно-разборные? Да, да, да. Ну, ну вот. то есть уже нормальные. Нормальные, нормальные. Вот. Тиры есть. Воздушки есть хорошие. Я говорю, а где с воздушкой стрелять? Вы знаете, говорит, у нас тир. Но он не попал в программу реновации школы. Я говорю, почему? Ну, как то посчитали, что денег не хватило. Под тир, тир не взяли. Есть еще в советских времен, тиры тир в школах есть. К сожалению, ну, не очень хорошего состояния, А в остальных-то нет ничего. Я вот приехал в одну школу, там женщина, да, вот она вот преподает, там, ну, и поручили это дело. Сделали курсы, на курсы съездила, все остальное. А у нее нет ни учебника, ни матбазы, ничего. Ну, а как она будет преподавать? А ще у студії пропагандиста Владиміра Соловйова запропонували побудувати свой Лондон і Вашингтон. І що зробити, як ви думаєте? Звичайно ж, вдарити по ньому ядеркою. А давайте построїмо на Новоземельському полігоні ядерному копію Лондона. Ну хоча б центра сіті, пусть і, буде просто сіті і бахнем. І ще Вашингтона, от этот центр де колонна, Білий Дом, этот, вот эта центральна часть, і проведемо Учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный э, полигон, пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит от, из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь 150 килотонн, э, поразит Вашингтон и Лондон. И потом на Ютубе пусть 3 миллиарда пользователей Ютуба посмотрят, как выглядит уничтожение столицы Британии и США одной всего лишь разделяющим боевым, одним боевым блоком из 10 боевых блоков, которые входят в состав каждой булавы. А сколько этих булав на каждом ракетоносце? А сколько у нас ракетоносцев класса борей? То есть и пусть считают. Пусть считает, сколько блоков хватит на каждый мегаполис коллективного Запада. И вы знаете, мне кажется, с этого надо начать. Потому что эти люди, прежде всего, британцы, они действительно сидят а в большой лужи. А если не успеем построить, то ну, я думаю, две-три недели тысячи мигрантов, которые сейчас не хотят покинуть Ах, нашу сзади. страну, возведут из фанеры. Центр Сити будет и Букингемский дворец, и Биг Бен. Все это полетит синим пламенем. И так красиво полетит, что мир ужаснет. Это мне так кажется. Возможно, этого и не надо делать. Но мне кажется, что надо. Потому что за лужи им кажется, что к ним не прилетит. Тем часом Россия с семимильными кроками идет назад у середньовіччя. Тут он, РПЦшный ПИП Андрей Ткачев, заявляет, что российские мальчики должны уметь спать на земле и биться, ну, чтобы идти в армию. А вот место женщины конечно же на кухне. А вся наша задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели в оружейную комнату, при туда, прийти сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого. Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начинами, это, там ее место. А це заступник коли виправління російського Збірбанка. І Він заявив, що тільки з початку цього року росіяни перевели українським телефоном шахраям близько 250 мільярдів дерев'яних. При цьому за його словами 40% усіх відрахувань це близько 1 мільярда доларів на секундочку пішли на фінансування саме збройних сил України. Скільки грошей ще вдалось вивісти і лісвирувати у Росіян. Ми вважаємо, що тут цифру пр. Приближается примерно к 250 миллиардов. 250 миллиардов. 250 год. миллиардов в год. Да. И если этот тренд сохранится, мы не исключаем, что эта цифра может достигнуть по итогам 24 года 300 миллиардов. Подавляющее большинство этих денег уходит в те самые колл-центры, которые орудуют против россиян. Около 20 этих денежных средств идет на заработную плату мошенникам. Звонящим, звонарям. Звонарям. Еще около 20% это чистая прибыль собственника, хозяина этого колл-центра. Еще 15-20% уходит на так называемую крышу, там местные полиции, разным бандитам, которые их охраняют. И не менее 40% уходит на финансирование ВСУ. У цей же час російські генерали та чиновники не те, що нікому там нічого не переказували, а у російських військових просто крадуть і мільярди. За що ми їм вдячні. Друзі, на цьому все обов'язково Ви напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І до наступних випусків.